Всем добрый день! Сегодня я решила испечь пирог с ежевикой. У нас на даче растет молоденький кустик. Я его посадила в прошлом году осенью. Соседка дала. Нина, спасибо тебе большое. И он у нас так хорошо прижился. Ему, видно, понравилось на нашем огороде. И дает нам урожай. Правда, еще небольшой, не ведрами мы собираем. Но вкусной ягодой он нас угощает. Сразу вот, говорит, только посадили. И уже на следующий год, считай, даже еще и года ему нет, год только будет осенью. Посмотрите, какая крупная ягода. Вкусная, блестящая. Ой, любим мы ежевичку-то. В общем, пирог будет с ежевикой очень вкусный, потому что я пеку еще с малиной. Рецепт на моем канале есть. Кому интересно, заходите, смотрите и выпекайте. Все делается очень легко, просто и быстро. А главное, очень красивый, аппетитный и вкусный пирог получается. Все, до встречи. Когда испеку, сразу вам и покажу. Пока печется мой пирог с ежевикой, меня спрашивают, что ж вы не показываете свои заготовки на зиму. Вот я вам решила показать. Здесь у меня на подносике сушатся листья малинки, смородины и листочек вишни. Я уже несколько подносиков вот таких насушила. Сделали мы с Сашей соус из алычи. Подписали. Как он называется? Ткемали, соус ткемали. Вот я написала единичку, это первая партия. Мы никогда не делали. Посмотрим. Дальше сделала, девчонки, такой вкусный компот. Саша все как положено подписал. 18-й год. Здесь алыча, яблоко, слива и черная смородина. Стакан сахара на 3-литровую банку. И еще мы сделали одну партию этого соуса ткемали. О, сколько много. Из 5 литров. Из 5 килограмм алычи. Вот пусть Саша расскажет вам про этот соус. Глаза с орбиты лезут. Вчера доводили, как Таня говорит, до вкусового чего? До вкусового качества. До вкусового качества. Я приехал с работы. И пришлось мне молоть перец на фимолке. Красный острый. Красный, да, это прошлогодний красный острый перец. Брал где-то по 5 штучек и перемалывал его. Так что в итоге вот на 5 литров алычи, на 5 килограмм. На 5 килограмм алычи я перемолотил где-то 10 штучек острого красного прошлогоднего перца на кофемолке. Еще порезал перец зеленый. Острый этого года, да, зеленый. Сколько штучек 3. Там было? 3 штуки. Мелко порезал. И все это мы погрузили в кипящий бульон наш, так называемый соус, да. Ну и потом по неосторожности, это в самом конце уже, пошел я в ванную комнату и начал умываться, потому как появился у меня большой чих. Начал я чихать так, что от этого перца молотого. И по неосторожности, по незнанию взял, коснулся слизистой оболочки носа внутри. Ой, как это начало так мне печь это все. И целый вечер я уже полоскал. Бульки делал и мылом, и чем только. Ну, где-то часа 2 это меня беспокоило. Представляете, все бациллы убил. Прошло, да. Вот так вот перцем я намазал нос внутри себе. Это вам для информации. Но соус вот этот подписанный ОС, это означает острый. ОС. То есть пчел. Оса. Если оса укусит. Бешеный пчел. Покажи вот эту баночку без этикетки, как он выглядит. Вот это вот. Ос очень острый. Я вчера, как еще утром сегодня и вчера пробовал. Тут чеснок, перец, чего тут только нет. Кориандр. В общем, рецепта строгого нет, девочки. Я вам просто скажу, что мы делали. А пахнет как? А пахнет вкусно. Волосы дыбом встают, когда пробуешь его. Вот этот термоядерный соус пусть Саша ест. Я его есть не буду. Я как попробовал сегодня. Убивает все микробы и бациллы в крови. Ну, это ясно, что убивает. Вот этот чуть
чуть послабее. Этот я буду есть, но я себе сделаю сладкий. Короче, 5 килограмм алычи. У меня есть видео, как мы его делали. 5 килограмм алычи. И все по своему вкусу. Соль, сахар, потому что по рецепту я делала, мы делали. Нам не понравилось. То того не хватает, то другого, то чего-то лишнее. В общем, ерунда какая-то. У каждого свой вкус. Вот Саша любит острый, а мне бы чуть послаще. Чеснок, кориандр или кинза, сушеную петрушку или свежую петрушку, сельдерей. В общем, дофига здесь всяких пряностей. Но до чего ароматный. Такого в магазине не купишь никогда. Никогда, да. Так что, а я себе, говорю, сделаю сладкий, принесу завтра алычи. И желательно вот такие баночки, чтобы открыл, да и съел там за 2-3 дня. У меня уже таких баночек-то нет маленьких, придется большие, в пол-литровки. Вот такие, девчонки, заготовки я делаю потихонечку. Все, пока, до скорой встречи в эфире. Пока мой пирог печется, я быстренько вас ознакомлю с меню на обед. Что ж у нас сегодня такое красивое в тарелке? Это холодник со сметаной, украсила листочками базилика. Как он вкусно пахнет. Вообще обожаю базилик. На второй у нас овощное рагу, кабачок, морковка, лук, помидоры, болгарский перец, зеленый горошек. В общем, вот такое вот рагу я вчера приготовила, на подсолнечном масле потушила. Вкусненькое. И люблю говорить слово. Очень полезное. Паровые котлеты, петрушка. Это у нас пойдет на второе. Яблоки и слива. Наша сливка. Она еще молоденькая, но дала нам сегодня уже слив чуть больше, чем в прошлом году. Спасибо ей большое. Это та сливка, которую мы спасли. Вот она нас как благодарит. Сладкая слива, не знаем, как сорт называется. Есть у нас яблочно-виноградный компот. Но, может быть, еще и попьем чай. Приятного аппетита! Присоединяйтесь, кто сейчас вместе с нами обедает. А еще я варю гороховую кашу в казанке. Я ее варю не часто, но иногда хочется. При варке, когда я варю, меня сестра двоюродная научила, чтобы горох хорошо разваривался. Или, не разваривался, а быстрее сварился. Хоть по чайной, по столовой ложке раза 3 добавлять холодной водички. Добавил, чуть поварилось, еще добавил. Вот так она меня научила, так я и делаю. Очень вкусная каша гороховая получается. А вот и пирог. Смотрите, какой он симпатичный у меня, пропекся. Вот в этот раз мой пирог пекся 45 минут. Ровно 45 минут. Я шпажкой проверила, зубочисткой проверяю. Она сухая, значит пирог испекся. Как разрежем, мы вам покажем. Я целое утро их туда запихивал, эти ягодки. А сейчас полдня буду выковыривать. Работа у тебя такая. Все, пока. До встречи, когда будем есть пирог и поделимся с вами. Покажем, какой он у нас будет в разрезанном виде. Пирог я посыпала сахарной пудрой. Сейчас буду его разрезать и покажу вам, что у меня получилось. То, что вкусно, это вкусно. Уже я не первый раз пеку такие пироги. Вот и результат. Замечательно пропекся. Пышный такой. Сейчас мы попьем. Я лично попью с холодным компотом.
А Саша попьет чай и съест вкусный пирожок. А я себе маленький кусочек отрежу. Мы пообедали, в общем-то, не хочется мне пирога, но чуть-чуть ради интереса попробую. Так что выпекайте вкусные пироги, пока есть свежие ягоды. Всем добрый день, я как всегда на кухне, Саша поехал сегодня на дачу и готовлю. Это у меня такие красивые ленивые голубцы, уже они готовы, сейчас я попробую, наверное, сварились. Сейчас будем снимать пробу. Ой, какой вкусненький. Да, все, голубцы готовы. Сейчас попробуем. Наверное, горячие. Отлично. Можно еще сметанки добавить, но я буду без сметаны. Очень вкусно. Так что попробуйте, приготовьте. Фарш, немножко риса, капуста, морковка, лук, приправы. Какая у меня приправка? Хмели-сунели, по-моему, да. Сушеный чесночок. Все это тушу. Можно это запечь в духовке, а я в сковородке. И залить сметаной с томатным соком. И получаются очень вкусные голубцы. Готовятся очень быстро. Так что приятного аппетита. Еще картошку варю. Купили молодой картошки. Сейчас отварю. И будет нам на ужин картошка в мундирах. А Муняшка валяется на полу. Ей так жарко. Мушенька, жарко, мои крошки. Их ты, кабанчик-то мой пушистенький. Валяйся, валяйся. Вот как. Еще вентилятор я включила. Пусть тебе немножко будет прохладненько. Саша мой пришел с дачи, и я его сейчас быстренько покормлю. Вот отварила я такую картошку молодую и приготовила ленивые голубцы. Полила сметаной, украсила сельдереем. И пусть мой Санечек вкусно сегодня поужинает. К чаю 2 пирожных. И попьет еще, вот любит он такой напиток кисломолочный. Вот такой у него ужин. А я попью кефир. Это мой ужин будет. Приятного аппетита!